Первое и самое важное – это сохранение государственности Республики Молдова. Объясню почему. Движение в сторону европейской интеграции, скорее всего, будет без Приднестровья и, возможно, без ГГОЗИ. Потому что они заявили, что туда не пойдут. Возможно, без других районов северных, потому что там люди тоже не хотят в Европу. И тогда возникает серьезная угроза сохранения Молдовы как государства. Просто останется несколько районов, и тот скажет, мы давайте Присобачим их к Румынии. Вот это самая большая опасность европейской интеграции. Таможенный союз – это гарантия, что мы сохраним и укрепим нашу государственность. И Гагаузия, и Приднестровье, и в целом страну. Это первый самый большой плюс. Дальше следует экономический плюс. Угу. Это открытие рынка для наших товаров. Ну, мы говорили уже об этом сегодня. Дальше социальная сфера. Это очень важно. Потому что я уже говорил, что там у нас 700 тысяч мигрантов, на которых держится страна. Безусловно, энергетическая безопасность. Угу. Когда мы говорим про энергетическую безопасность, это не только газ, потому что у нас есть и другие э, сектора, такие как электроэнергия и так далее. И так далее.